Весь трагизм заключается в искренности. Я, как всегда, с тобой честна. Я бы хотела отмотать пленку жизни в начало и снова встретить тебя. Ты читаешь мои стихи, я теперь пишу их взахлёб и пачками. Мои чувства больше не умещаются в строки, но мне все еще не подвластны внешние обстоятельства. Мне в жизни больше не хочется драмы, хочется больше уюта, тепла. Мне не хочется заключать свое счастье в одном человеке, но, видимо, в этом вся я.